На узбережжі біля села Луначарське прикордонна служба затримала чотирьох чоловіків, які на саморобному пластиковому човні займалися незаконним виловом риби. Браконьєри чинили опір при затриманні та намагалися втекти. За фактом вже почався розгляд. Правопорушники відповідатимуть у суді за незаконний вилов риби, а також за порушення прикордонного режиму та опір законним діям працівників прикордонної служби. изъяли из водоема незаконно 90 тысяч 450 штук бычка весом 2,5 тонны. Ущерб по данному нарушению составляет 3 миллиона 75 тысяч 300 гривен. Бычковая драга, рыба и катер изъяты Бердянским террорделом. Материалы будут передаваться в Бердянский отдел национальной полиции. Перед вами находится бычковая драга с ячеей в мотне 16 мм, в приводах 14 мм, в крыльях 16 мм. На данный момент такими орудиями лова на Азовском море могут ловить только 6 малотонажных судов. Данное орудие лова будет разрешено к применению с 15 августа до 15 декабря. Это орудие лова является незаконным как по ЕЧЕ, так и по использованию в данное время года.